том числе еще и другие одновременно в онлайне, да, то эффективность этого мероприятия будет сразу падать. Поэтому они могут собираться і синтезированные вещи. Нет, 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 то тих кіт, що ми зможемо зорганізувати якісь, щоб ми всі зібралися, чи це віртуально, чи фізично. Якщо ми викладаємо всі свої записи і все онлайн, хай вони так само свої викладають і будемо хоча б через якийсь Динамика, да, да. У меня короткая ремарка. Я вчера обратились к нам в группу Левегарни, мы договорились, у них есть свой ресурс, они там будут выкладывать. Uh -huh. Я координатор, у них на сайте будет первый, второй, третий все дни полностью заседаний аудио или видеозаписи выложены. Поэтому Сайт никакой как... проблема. Люди обращаются. Мы им говорим, что да, пожалуйста, вот обращайтесь к нам, видео, аудиоматериалы доступны, так что... То есть публиковавшие региональных записей и заседаний, их к Не, и... Нет, в они запись... обратились к киевскими, За я не, киевскими. не знаю, пусть кто-то, если обратятся, что у них есть записи львовских, мы себе себя их разместим, потому что еще никто Кстати, не обращался. У меня это распоряжение, в, в, его в, его. в центр, да. То, попробую, это и, нет, я попробую тоже их раздавать. В Будем горячим. 20, 20, 20. Я вчера читал всю эту переписку, был в большом восторге, но э, с одним большим но, что мы можем э, начинать какую-то э, общую работу с э, региональными центрами, да, когда у нас будет когда то уже выработанная программа, и у них уже будет выработанная программа. А раньше это делать я просто не вижу смысла. Это будет просто увеличение количества людей со и создание проблемы в, в, в... это первое изменение, по крайней мере как минимум будет. Это нет, что вопрос. А как мы говорим ни о чем? Потому что вот действительно Это мы главы тут нужно прибавить много людей. Ну, как? Да, Можно эти предложения? Просто на самом деле этот вопрос он касается не только группы современного искусства, да, а он касается вообще целого. Я хочу инициировать собрание группы по ну, координационной группе, чтобы мы подумали серии, о том, что этот вопрос организации взаимосвязи и коммуникации, да, он, нужно продумать. Поэтому кто хочет присоединиться к ней, я хочу предложить завтра в 12 собраться, да, вместе и просто подумать. Ну, оставьте ваши координаты тогда, чтобы мы с вами могли связаться. Ну, или приходите непосредственно завтра в 12 часов. Я не думаю, что это еще. Хорошо, да. Хорошо. Да, возвращаться к сути, мы остановились на формировании агентства, структура агентства, да? была основная мысль вчера, в принципе, возражений, по-моему, не было. я понял. хорошо. Теперь функция, да. теперь функция есть. Нет, Ну, хорошо, структура функция. Окей. Мысли, предложения? Не возменяет министерство, не подменяет. два варианта, да, вот это два разных варианта. Да, то есть министерство существует, не да, его нужно отменять, короче, Ну хорошо, а кому здание дадим? Вот этим самым агентством мы его И это, конечно, это не быстрый да. процесс, поэтому скорее всего это не так, Агентство это но, а, а, а не а а государственное, а а, государ... речь идет а, о, а, об, а, а, исключительно о а. государственных агентствах. Не о каких-нибудь. Речь идет о государственных Ой. агентствах. А, могу повторить еще раз, потому что сама организация. Нет, самоорганизация агентства не имеет. А, То есть мы просто голосуем за агентство и, просто... расходим, и расходимся. Почему расходимся? Мы можем, а? возможно, на базе этой ассамблеи создается некий, не, Роматский рад, который следит за... Ну, за... на креповом, на креповом рада, понятно. Э, то же самое, если министерство остается, да, тоже на основании этой да, да. ассамблеи создается некий общественный орган, э, который контролирует следит праву, за тем, что остается. Громадская рада одна на агентство или же громадская рада одна на все агентства? Я думаю, что это разные, разные. Потому что я повторяю, чаще сейчас, то, что я скажу в 20 раз или больше, агентство это агентство, это отдельные структуры, агентство по защите национального наследия, сохранению там, да, традиционной культуры и так далее. Другое агентство это агентство современной культуры, да, в которое входит, тогда вот, типа, это будет некий отдел современных искусств, в по вопросам современной культуры. Третье агентство предположим агентство мастера да, культуры, которое занимается цирком. Четвертое агентство это как раз вот эта вот коммуникация и координация деятельности всех, всех этих да Это некий координационный центр. Ну это вот пока так сейчас видится эта, э, эта структура, возможно, что это может быть немного другим. Ну и мы сейчас, когда он как входит в каждое, он создает. что? Ну который, Дима -дима. который будет за рубежом, который будет касаться государственных да, Возможно, да. я не знаю. Может быть сейчас это будет отдельная это конструкция. Не наш, быть. Это не совсем да. наш вопрос. Я сейчас как говорю о некой общей структуре. Да, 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 да. Но наша, наша, наша как бы история, это агентство современной институтки. Да. Я просто это тоже опишу ситуацию, которая уже, ну кто не знает. Отдельно работает очень много рабочих групп. и Мы можем сейчас размышлять об агентстве, которое касается напрямую современного искусства и этой проблематики. Возможно, оно будет шире, возможно, оно будет отдельно, возможно, вместе, но мы обсуждаем эту проблематику, понимая, что это будет агентство. То есть не государственная структура, не, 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 у которой нет начальника одновременно думающего обо всех вопросах бюджетных организаций и так далее. Сейчас, сейчас там сидят и стратегии, и вот они. Потом уже на общих собраниях вместе с нами решат, когда там культурная дипломатия. В агентстве, над агентством, под агентством, слева, справа, мы не знаем пока. Еще один момент. Если министерство остается, сохраняется, тогда у нас две задачи. Ну, скажем, большой, ну, целая ассамблея задачи формирования вот этого самого контролирующего органа с правом вето. да, общественного, общественного совета. А еще одна задача, это вот наша, да, это агентство современного искусства, даже в случае, если Министерство будет существовать дальше. Да, если ему не удастся такого университета структура. Все. Хорошо, какова структура агентства? Ну, а, организация в таком случае. Вы сейчас кого спрашиваете. Ну да, общественность. <laughs> да. По рукам я... предложения. По пар рукам предложения. Хорошо, вот связь на так надо и как? Ты говоришь, пока еще. Не... Нет, да, есть такая, которая рулит одновременно три поля. Без и... человек, и... кто... который одновременно занимается религией и опытом театра. У меня просто такое предложение. как вчера прозвучала функция, например, представление, ну, художника, ну, Современного искусства за рубежом, да, то есть э, у меня еще возник такой вопрос предложение у э, э, функции для, ну, создания таких институций, которые могут быть э, центрами развития современного искусства, например. То есть как тоже еще ну, э, просто структура агентства, да, э, мне кажется, что даже агентство по современному искусству оно должно состоять, состоять из э, названия ну, по институции.